Вітаю вас, шановні, та глядачі в ефірі Ізмаїльської студії Телебачення. Щоденна інформаційна програма 700 секунд. З оглядом подій сьогодення з вами в студії Ірина Ларшина. Сьогодні у випуску 11 жовтня відбулася звітна прес-конференція Ізмаїльського патріотичного руху. В Ізмаїлі пройшов велокрос роверовий драйв драйв-2014». 14 жовтня Православна Церква відзначає велике свято Покрова Пресвятої Богородиці, а також курс валют та прогноз погоди. 11 жовтня відбулась прес-конференція Ізмильського патріотичного руху, в ході якої учасники організації звітували стосовно зібраної гуманітарної допомоги для бійців в зоні АТО, а також звернулися до небайдужих жителів нашого міста. Чого ще потребують ізмильські бійці? Дивіться у першому сюжеті. 11 октября состоялась очередная пресс-конференция Измельского патриотического движения. В ходе заседания участники организации подвели итоги сбора гуманитарной помощи, которую они доставили бойцам в зону АТО. Все сборы начались с того, что просто ВКонтакте выложила пост о том, что мой муж и еще трое измельчан воюют в зоне АТО, которые были призваны мобилизированный свои военкомата военкомата и призванный 18-й батальон территориальной обороны. На удивление, измельчане быстро отреагировали на объявление в соцсети и уже за четыре дня жители нашего города собрали около двух с половиной тонн гуманитарного груза. Были волонтеры, которые помогали. Нашелся мужчина, замечательный волонтер, который дал свою машину, сам был водителем за рулем, заправил свой бензин и мы отправились туда, не боясь ничего. Больше всего, по словам активистов, бойцы обрадовались теплой одежде. Ребята напали, набежали на эту гуманитарную помощь, на теплую одежду, потому что они мерзли, потому что в окопах уже холодно. Измельское патриотическое движение выразило огромную благодарность тем, кто помогает украинской армии. Мы благодарим жителей измелы которые откликнулись на просьбу измельского патриотичного руха о том, что в зону АТО нужно определенное количество вещей, продуктов и необходимого снаряжения. Надеемся с твоей стороны, что каждый что каждый житель измела примет посильное участие в этой пока что бессрочной акции и сделают все возможное, чтобы мир в наши дома приближался как можно скорее. Благодаря неравнодушным измальчанам и жителям района, ребятам есть что поесть и во что одеться. Все необходимое им привозят волонтеры. Однако на сегодняшний день по-прежнему остается нерешенный вопрос технического обеспечения армии. Техника бойцам всегда необходима, а сейчас она просто на вес золота. У них нет рации, у них на 60 человек 4 рации. Это первое, что нужно. У них нет ни прицелов. Мы завезли туда два бинокля своими силами купили. У них э, бинокли очень старые советского образца, как увеличение э, территории до пяти раз, ма, пяти, э, пяти зум раз. Макс, максимум максимум пять зум. Это вообще ничто, так как по ним стреляет снайпер, они даже не могут найти ту точку огня, откуда она идет. С приближением зимы также остро стоит вопрос обеспечения задействованных бойцов в зоне Ато теплыми вещами, бушлатами, брюками, водонепроницаемыми куртками. Температура воздуха ежедневно снижается, поэтому украинским военным очень нужны кариматы, ведь пребывание в окопах с каждым днем становится все сложнее. На данный момент служащие в зоне Ато очень нуждаются в медикаментах, это противогриппозные и противовирусные препараты. Также ребятам необходимы бинокли дневного и ночного видения, дальномеры. Однако и моральная поддержка играет немаловажную роль. Измыльские патриоты с нетерпением ждут весточки от родных и близких, ведь именно это держит их в боевом расположении духа. Это письма, это рисунки детей, это, возможно, фотографии, фотографии с местами с Измыла на патриотические темы. Также приветствуется любая продукция, это консервация, это чаи, это кофе, это энергетичные напитки, энергетические батончики и так далее. Военнослужащим, находящимся в зоне проведения антитеррористической операции, по-прежнему необходима помощь неравнодушных граждан. Волонтеры из Мыльского патриотического движения постоянно поддерживают связь с нашими бойцами, поэтому знают, в чем больше они нуждаются. Также данная организация проводит адресную доставку гуманитарной помощи непосредственно в зону боевых действий. Принося продукцию либо помощь в Измельский патриотичный рух на проспект Суворова 40, мы обеспечиваем полную и своевременную доставку необходимого Інвентаря продукції допомоги нашим бойцям іріна Ларшна, Наталя малянка місцеві новини. 11 жовтня. відбувся велокрос роверовий драйв драйв-2014», який було організовано ініціативною групою Асоціація велосипедистів Ізмаїла, волонтерами консорціуму Хвилю тримай фізкультурно-спортивним товариством Україна. Про результати велокросу дивіться у наступному сюжеті. Велодвижение в Измаиле понемногу набирает обороты. Инициативная группа Ассоциация велосипедистов Измаила, физкультурно-спортивное общество Украина и волонтеры проекта Дужины Життя Здоровое Непалы и седай на Ровер при юношеском журнале Хвылю Тримай выступили организаторами велокросса Роверовый Драйв 2014. Главная цель проекта это приобщение как можно больше молодежи к здоровому образу жизни, для чего и проводятся подобные мероприятия. Такие соревнования приобщают очень много молодежи к здоровому образу жизни, помогают им найти единомышленников и друзей для совместных велосоотнований. Это как бы первая ласточка в Измаиле, такого в Измаиле еще никто никогда не проводил. И вот решили пропаганду спорта, вело, в том числе. Последнее, сколько молодежи собралось, собралось участников около 40 человек, даже может быть больше, хотя по нашим прикидкам... Мы рассчитывали человек на 30 максимум. Трасса для взрослых составила 7 километров. Победителями велокросса среди мужчин стали Владимир Павлюченков, Антон Буняк, Антон Яловой. Я вообще новичок в этом виде спорта. Я буквально не сокрет уже на велосипеде, но как бы занимаюсь серьезно. Велосипед дарит чувство полета, это классно на самом деле, очень. Лучшими среди юниоров стали Александр Степанов, Сергей Украинец, Андрей Корзионок. Среди юношей первое место занял Артур Гилка, второе – Виктор Сильверстов, третье место занял Юрий Масный. Победитель признаются катание на ровере это настоящий драйв полезно для здоровья интересно увлекательно мы каждый выходные ездим все в разные места разные озера там на мосты ездим на репиду очень классно когда я еду на велосипеде, я чувствую опасность, экстрим, радость, так как это все очень захватывающе. Абсолютной победительницей в категории юноши стала Виталия Сарвирова. Опередившая Артура Гилку, занявшего первое место, на 13 секунд. Трасса была довольно сложная, 3 километра 700 метров. Было несколько сложных моментов, но они только добавляют драйва и экстримовать эти соревнования. Организаторы также хорошо позаботились и о безопасности. Обязательным правилом было наличие шлема у всех участников, а для тех участников, у кого не было шлема, они организовали бесплатный прокат. Велосипед – самое популярное средство передвижения в Европе. Это транспорт будущего, которому не страшны ни пробки, ни топливный кризис. К тому же владелец двухколесного железного коня обладает хорошей физической подготовкой. Измейские раверисты на себе испытали преимущество велосипеда и теперь активно воплощают в жизнь проекты, которые популяризируют велоспорт. Анастасія Грєкова, Юрій Слободяний – Місцеві новини. 14 жовтня християнська церква відзначає Велике свято Покрова Пресвятої Богородиці. знімальна група Ізмельського телебачення побувала на урочистому богослужінні у Покровському соборі, головному православному храмі нашого міста, який в цей день відзначає храмове свято. Дивіться далі. 14 октября – православный праздник Покрова Пресвятой Богородицы. Он не входит в число двунадесятых, однако называется великим и издавна пользуется особой любовью, как и все богородичные праздники. Причем празднование Покрова было установлено не в Византии, а на Руси, хотя предание о нем византийское. В 910 году, когда Константинополь осадили неприятели, во Влахерском храме Андрею Христа ради Юродевому по преданию славянину, его ученику Епифанию явилась Божья Матерь. Она молилась за спасение христианской столицы, а затем, обратившись к Андрею и Епифанию, простерла над собравшимися в храме свой покров, амафор, сияющий, как молния. Видение вскоре исчезло, а противник действительно снял осаду. От видения покрывала или покрова Пресвятой Богородицы получил свое название праздник, отмечаемый Православной Церковью 14 октября. Уже дорогие братья и сестры, и в сегодняшний день, когда благоверные люди светло празднуют, покров Божией Матери и осеняемые этим покровом. Ведь мы за этим, собственно говоря, и пришли и собрались под своды этого величественного собора для того, чтобы уйти отсюда осеняемые благодатным богоматерным пришествием. Она и до ныне, и сейчас предстоит в ней в церкви для того, чтобы вместе с нами молить Бога Сына Своего, как тогда в Константинополе, враг неприятельский, и раздор и нестроение грозили распаду Византийской империи. Так и сейчас Божья Матерь вместе с нами предстоит в церкви для того, чтобы молить Бога, чтобы Он не спасал мир на нашу украинскую землю. Пусть же, дорогие братья и сестры, Господь и Спаситель наш Иисус Христос, с молитвами и предстательством Божией Матери. И я божественным покровом сохранит нас и избавит от всякого зла. Ведь Божья Матерь является для всех нас тем необходимым, тем той надеждой, опорой и заступлением, той нерушимой стеной, которая навсегда останется для всех нас таковой, этот праздник был издавна очень почитаем в народе. К празднику покрова летние работы на полях заканчивались, и крестьяне могли отдохнуть. Начиналась зимняя работа. Мужчины заботились о запасе дров на зиму, поправляли избу, занимались ремеслами, а женщины шили, пряли, ткали. Скотину последний раз выгоняли в поле. С покрова начинались свадьбы, поэтому девушки в этот день ходили в церковь молиться, чтобы Господь послал им хороших женихов. По этой причине праздник покрова считался покровительным для заключения браков. Татьяна Тричук, Юрий Слободяны для программы новостей. Это были все новости на сегодня. Мы благодарим вам за увагу. До побачення.